республиканский фестиваль «Сошьем мы к Пасхе с мамочкой красный сарафан» собрал более 200 участников со всей республики. Это не только творческие коллективы и индивидуальные авторы, но и целые семьи. Каждый участник творчески подошел к представлению своего костюма. Семья Петровых не исключение. 8 апреля мы все семьей, у меня сыновья Данил и Витя, и Алиночка, дочка, ездили на второй республиканский фестиваль народного костюма сошьем мы Пасхи с мамочкой красный сарафан. Там именно фестиваль, посвященный, в котором участвовали детки от 3 до 5 лет, и которые показывали свой талант, свои номера, народные, все в народных костюмах красиво, красочно. Узнав о фестивале, Петрова сразу же стали размышлять над номинацией, в которой они хотят участвовать. Остановились на номинации «Наша дружная семья». Нас очень тепло встретили там. Именно конкурс проходил детки от 3 до 5 лет. И так все дружно, такие все красивые, такие маленькие. Прям вообще мне он очень понравилось, то, что не было элемента вот конкурсного, то что всех деток наградили, никого не оставили без внимания. Ну, вообще здорово. Свою команду наши герои назвали «Петрушки». В подготовке к фестивалю были задействованы друзья и знакомые, то есть целая команда. Работали все большой командой одной. Конечно, большая благодарность тем, кто от души нам помог. Это Валентина Сергеевна Ливанова, руководитель театра танцев мод. Она предоставила платьишко Алине. Это организатор школы, где учатся мальчики школа номер два Ольга Станиславовна и вообще огромная благодарность у меня сестренка Альбина Нурудинова. Она шила мне сарафан, вот, в котором я просто чувствовала столько восторженных взглядов на себе. Прям такое наслаждение. Видно, как все восхищены просто были и организаторы, и участники. Вот. А танец поставила нашу палочку-вручалочку. Это Камалудинова Екатерина Николаевна. Сыновья Люции, Данил и Витя, в конкурсе такого масштаба участвовали впервые, и это ребятам очень понравилось. Ну, ну мы перед выступлением волновались, но, но потом, как начали танцевать, нас все так захлопали, что уж не хотелось ух уходить со сцены. Так все быстро произошло, что хотелось бы еще станцевать где-нибудь. А вот Алина в свои пять лет является победительницей многих конкурсов. Выступать девочку очень любит. Нисколько не боится сцены. Участие в фестивале с мамой и братьями для Алины было настоящей радостью. Праздники ехали, и мама, что мне там очень весело было, и, и, и все хлопали. Участие в подобных мероприятиях объединяет семью. Вернулись волжане с подарками, грамотами, а главное, с хорошими впечатлениями.